Мы находимся на набережной района Изборн. Это один из районов столицы Новой Зеландии, города Веллингтона. Сама столица находится вон там, раскинута по тому берегу залива, бухты этой. Посмотрите, какая необычная конфигурация вот этой набережной вообще. Вот это вот бетонный забор, он тянется вот так вот вдоль, далеко. И посмотрите, на каком расстоянии от этого забора находится море, вода. Обычно как бы сразу за забором на большинстве набережных водичка уже начинается. Здесь нет. Здесь идет вот так. И посмотрите, какая прелесть вообще. Вдалеке развивается итальянский флаг. Вот, что, в общем-то, подтверждает итальянское происхождение этого района. Итальянские корни, глубоко пущенные, значит, иммигрантами из Италии здесь. Вот такая вот прелесть. Тишь, гладь и Божья благодать. Удивительная погода для зимнего дня в Веллингтоне. Просто красота.